друган Чарли Чаплин, я поиграю вам гимн Суданы. Это гимн Судан. Это слишком странный. Странный. Странный гимн. Да, никогда я не бывал в Африке вообще. Вообще не сражался ни с кем из Африки. Привет! А, привет! Хватит тут мечтать. Я... Джон Сена! И мы начинаем школу «Маленький искатель». WWE! WWE! Wrestler! Wrestlerов! Школа рестлеров! Поняли? Бойся меня, правильно делаешь. Бойтесь, потому что придут 8 учеников, которые будут искать по 5 приметов. Хочет и получит эту волшебную палочку. Волшебную палочку, да? Что с ней делать? Превратить противников всю ночь. Да, превратить противников в друзей. И это делать всю ночь. Ужас. И не спать, да? И не спать. Ну, лучшего и худшего, как всегда, определит неподгодный эксперт. Маркус. Маркус, да. Чё, братва, поехали. Наклз, я не боюсь от тебя. Но меня нечего бояться, если ты будешь выполнять задание и не будешь доставать минусы. Хали Берри, зеленый крокодил, тачбахавый пантеон, девочка идет спать, машина по бульону скважин. Хали Берри. Вот он. О, актриса Хали Берри. Зеленый крокодил. Навстречу, мой хороший, мой любимый крокодил. Просто души. Тадж-Махал и Пантеон. Тадж-Махал. Пантеон. Девочка идет срать. Кнакл. Что за слово было? Минус один балл. Нельзя ругаться в классе. Пошла спать. Ну-ка, накал. Окей, окей. Машина по бурению скважин. Вот ты. Машина по бурению скважин. Фабджак. Фабджак. Короче, ты ругался. Минус один балл. Фабджак. Идем дальше. Денис Губенко. Привет, Денис. Как жизнь? Нормально, я не боюсь от тебя, Джон Сена. Ну, я же сказал, выполнишь задание и вообще, может, даже станешь лучшим. Мы с Порзинги боимся. Бойтесь меня. Бойтесь великого ужасного Джон Сена. Барашек, банк в Сиднее, вертолет, белка, бабочка, заяц два раза, Гвидо. Барашек. Приходите к нам, барашки. Мы расчешем вам кудряшки. Нет, спасибо, бе-бе-бе, расчешите их себе. Банк Сиднея, вот он. Банк Сиднея, Сидней банк. Из Лего? Архитектур. Архитектур. Вертолет, вот он вертолет. Ну и куда он полетит? Куда он собирается лететь? Куда ты полетел? А ну-ка обратно. Лети на место.
Губенко, минус один. За что? Потому что ты включил хеликоптер. Ах, опять началось. Белка, бабочка, заяц два раза. Тут бабочка не пролетала? Ты бабочку мою не видел? Это что, не охранять, что ли? Не, я лучше бабочку поймаю. Ну? Гвидо, вот он Гвидо. Уиджи не видали? Нет, он, наверное, в Италии к бабушке поехал. Итак, Губенко, у тебя минус один балл. За что? Ты трогал хеликоптер. И Кнакл тот же один. Ну, идем дальше. Джастин Бибер. Бэйби, бэйби, бэйби. Вот тебе, не пей, класс. Минус один балл. За что? Потому что ты пел в классе. Ах, ну ладно. Мальчик грязнуля. Калькулятор, бронзовая статуя, три красных моты, фургон с подарками. Мальчик грязнуля. Бипер грязнуля. Что? Я не грязнуля, я вообще всем девочкам нравлюсь. Потому что я бэйби, бэйби. Бэйби, бэйби! Калькулятор! Бэйби, бэйби! Ха! Ой, все, не надо больше меня бить! Учитель Джон Цена! Перестань петь! Иначе я третий раз! Калькулятор! Вот он, калькулятор! Бронзовая статуя! Вот он! Три красных ноты! Ну вот, помоешься. Полотенце пушистое. И зубной порошок. И густой пледышок. Домой, где живется в песок. Купаться в грязку в носок. Уходим, корыте, словами. Приверши девоки ходим. Сегодня. Фургон с подарками. Вот. Вот. Итак, Бибер, у тебя тоже минус один балл. За что? Потому что ты пел в классе. Бэйби, бэйби, бэйби! Минус два балла. А-а-а, ладно, все, молчу. Чарли, так не бойся, Чаплин. Мыло душистое. Кролик и морковка. Эльфлевая башня, милая пчела, синяя копилка, мыло душистое. Да здравствует мыло душистое. И полотенце пушистое. И зубной порошок. И густой пледышок. Кролик. Дальше. И морковка. Это что, не охранять, что ли? Не, я лучше бабочку поймаю. И второй, вот он. Молодец, Чаплин, плюс один балл. Вот видишь, я же не злой. Сначала ты был злым. Эльфолевая башня, вот он. Милая пчела. Здравствуй, милая пчела. Как здоровье? Как дела? Все тружусь и все жужжу. Я на месте не сижу.
синяя копилка. Вот. Копилка. Так, ну вот, молодец, Чарли Чаплин. Плюс один балл у тебя. Следующий. Четверка. Дайте задание, иначе я морду разобью. Минус один балл. Агрессия в школе недопустима. Девушка на мотоцикле. Девочка играется с котом. Без паники. Empire State Building. Пульт. Девушка на мотоцикле. Вот он. О, какая. Бэйби, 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 бэйби. Джастин Бибер. Ты чё, охуел? Девочка, четверка, минус два балла. Это не я, это ты сказал. Девочка играет с котом. Ну? Эшем! Шрек! А ну-ка в больницу сходи. Или в медпункт. О, кот появился. Ну, это девочки только. Ничего, поигралась она, все. Без паники. Учитель, учитель, это твой, как его, Порзингис меня мучил? Так, я ябед не люблю. Вот тебе! The Empire State Building. Упал Empire State Building. Клапс Билкинг. Ты потому что ты мучил нолика, Порзингис. Четверка, я сказал. Пульт. Вот пульт. Так, минус два балла у тебя. За то, что ругался. Нельзя ругаться и агрессивно вести себя в школе. Шрек. Минус один балл тебе за рык. Первый, ты чихнул. А второй... сейчас рыгнул. Значит, минус два балла. Форар. Что, я теперь чихать и рыгать не смогу? Да. Форармс, Скуби-Ду, Мур-Мур-Мур, Монстер Трак, музыкальная шкатулка. Форармс. Вот он. Куда он пропал? Верните обратно Форармса. Ау! Учителя верните обратно. Минус три балла. Скуби-Ду. Мур-мур-мур. Мур-мур-мур. Мурлычет кошка. Ну, погладь меня немножко. От тепла и ласки я зажмурю глазки. Монстр Трак. Вум. Музыкальная шкатулка. А, вообще Empire State Building упал. Все спят усталые игрушки, все спят. Они спят, давай музыку. Одеяло и подушки ждут ребят. Что это? Что за... Кто включил музыку? Что тут происходит? У всех по минус одному баллу. Шрек, минус четыре балла. За музыку. Почему устроил дискотеку в классе, а? Ну, я хотел как лучше. Минус четыре балла тебе, Шрек. Шрек, так нечестно. Я тоже хотел быть на дискотеке. Флэпджак не дает меня. Так, следующий кто у нас там? Иксик. Вот твои задания. Man in Black.
утята, мост харбор, жёлтая нота, трактор. Man in Black. Вот он. Томми Ли Джонс и Вилл Смит. Утята. Утки на лужок пришли. Утки червяка нашли. Вот удача, кря-кря-кря. Мы пришли сюда не зря. Мост Гарбор. Вот он. Вау. Какой мост. Чанцена, ты гадина. Минус один балл, Икс. Нельзя оскорблять учителя. Желтая нота. Трактор. Вот он, трактор. Ух ты, какой крутой трактор. Лего-трактор. Так. Вообще крутой монстр трак, лего-трактор. Вообще на подмене скважин, лего-автобус. А это вообще шедевр. Давайте! Так, минус 2 балла за нетерпеливость. Парзингис. И минус 1 за то, мучил Нолика. Да, и за то, что участвовал в дискотеке в классе. Минус 2 у тебя. Теленок сидит. Тут грязнуля. Тут грязно. Где? Вот он. Это Парзингис сделал. Фу, Парзингис, да ты еще и грязнуля? Я плюнул. Ну, минус 3 балла тебе. Теленок сидельского опера, автобус, колокольчик готика. Теленок. Среди елок и сосенок маму потерял теленок. Где же мама? Не пойму. Здесь я, мой хороший. Сидельская опера. Вот он. Ого, лего-архитек. Сиднейская опера. Вау. Автобус, вот этот автобус. И крутой лего-автобус. Колокольчик. Вот он. Перемена, перемена, перемена. Парзингис, минус 3 балла тебе. Не, уже минус 4 балла. Готика. Вот. Готика. Смотри. Гадина ты! Минус 5 баллов! Гадина! Так. Ну что, вы справились с заданиями? Справились. У всех минусы, ха-ха. Кроме... У меня один плюс балл. Кроме Чарли Чаплина у всех минусы. Эх вы неудачники. Эх вы двоечники. Не знаю, кого Маркус выберет худшим из вас. Я скажу. Джастин Бибер и Парзингис. За что? Джастин Бибер, ты пел в класс. И Парзингис, ты мучил Нолика и даже танцевал и ругался об меня. И еще ты грязнуля. Ты задание испортил. Все, идите, превращайтесь друг в друга. Вы оба лузеры. Так, ну а кто же сегодня был лучшим? Лучший был Кдаклс и Чарли Чаплин. Йоу, круто, мы лучшие, вау. Так. Кнаклс, ты получишь калькулятор для флэпджаку. Давай, а мне давай. Тебя кассета. Супер, спасибо. Итак, завершаем нашу школу Джона Цены. Следующий буду я, Кнаклс и флэпджак. Следующая будет школа флэпджак.